Всем привет! Сегодня я вам скажу, как... Сейчас, погодите. Вот. Вы все спрашивали, как сделать донат и как стримить. Я стримлю обычно через каст. Заходим. Видим вот тут. Ну, например, мне легче залезть через YouTube. Я захожу в YouTube и... через YouTube, короче, вот так. Сейчас загрузится, загрузка. Обязательно поставь. Ну, короче, у вас там загрузится, и надо вот сюда вставлять донаты и подключиться. Я сейчас захожу донаты, по ссылке захожу. Стойте. О, блин, опять все само загрузится, ну придется подождать. Сейчас, ребят, загрузится. Вот 8 это, ребята, неправда. Спасибо Данилу, Дракону и кому-то еще. Мне задонатили аж целых 40 рублей. И, не 40, один фейк был на 20 рублей. Ну, короче, мне задонатили 20 рублей. Я очень благодарен, мои первые деньги. И как сделать результат, чуть попозже скажу. Ну, вот эти 28 рублей 60 копеек. И, короче, они мне придут на Киви кошелек. Вот тут все есть, это типа оплата, куда будут мои деньги приходить. Вот, ну, заходим в виджеты, видим, да, виджеты. Заходим в оповещения. Тут вот, тут надо показать ссылку, да, и ее копировать. Копировать куда? Каст. Ну, сейчас покажу, куда вообще зайти. Заходим, донаты подключены. Ну, у меня просто подключено, у вас их надо будет отключить и ссылку вставить, короче, ну вы меня поняли. Мы сейчас просто справим новые наушники. Еще осталось 9980 рублей, ну, накопим за 15 дней. Вот, и... Стойте, я еще не сказал ничего. Настроить, подождите. Да, настроить. О, тут вот что можно делать. Синтез речи. Не, я не хочу женский голос, пускай мужской. Проигранную речь после звука, сценарий, средняя. Ну, минимально у меня пускай не 0 рублей будет, а 0. Круто. Ну, рублей 5 вот максимально. Вот, сохраняем. Все, у меня сохранено. И видим тут вид. Вид, я не знаю, что такое. Ну, в общем, не надо. Короче, изображение. Вместо этого, например, зомби вы можете, например, поставить, не знаю, любого там, не знаю. Например, сейчас. Кого бы вам посоветовать-то? Собаку, не знаю. PUBG? Не знаю, реально. Так, все загрузилось вроде, да? Загрузилось. Ну, в принципе, тут Wi-Fi фиговый, но я просто пускай зомбик будет у меня, да, все, зомбик. Это тоже сохраняем, зачем сохранять, да. Звук, вот звук самое уже интересное это. Что-то непонятно, но в принципе ладно, все, не будем это трогать. Что у нас тут? Голос, что ли? Не знаю. Ладно. Ну тут дополнительно это все мы, ребята, короче, настроили. Все. Блин. Ой, способ выплаты. Не надо. Полить кошелек. Так. О, боже. Так. Котик за окном. Блин, почему? Как?
Что? Зачем? Опа, браузер сейчас зайдем, попробуем опять. Пауза. Вот, ребята, тут я могу сам себе же задонатить. Ну, в принципе, об этом. Да почему? В смысле? Браузер, ты что такой тупой? Стой, блин, опять в касс заходить, так все. Круговорот делать. Ладно, подождем опять. Это просто все задолбали на стримах. Да. Как делать стримы? Helldoor Play уже. Как. Все говорим ему изи, либо через YouTube Gaming, либо с донатом через каст. Сейчас я покажу через каст, но через YouTube Gaming, я, наверное, он сам разберется. Надо терпение. Один день снимать. Ой, один день надо подождать, когда зарегистрировался. Ладно. Ну, короче, вот, ребята, активные сборы, это, ну, компик, ой, на наушники новые, ну, в принципе, 20 рублей есть. В принципе, нормально. Круто. Так, теперь заходим, вообще не вам показывал, теперь заходим в сбор средств. Давай. Почему не заходит? Так, все, давайте кон. Ну, в общем, у меня такое бывает, что не заходит. Ну, почему не заходит? О, блин. О, вот. И тут тоже вы нажимаете показать ссылку и вставляете уже. Ну, я могу уже показать, потому что уже все. Вы копируете. Ну, вот 31 рублей собрали, это тоже не хватило, ладно. Подарок какой-то, точно не знаю какой, ну ладно. Так, ну в общем, вот. Вы копируете ее, вставляете, вот, заходите в каст. И... Ну да. Не донат. А сбор средств, ребята. Копируете, вставляете и подключаете. Ну, я захожу в браузер, и вам иногда не приходит. Ну, чтобы вывести деньги, например, на Kingshop, на WebMoney. Сейчас вам покажу все. Сейчас загрузится у нас и все. Так, ну что? Пауза большая. Быстренько так прям. Так, вот. Ну и добавлять новый CS:Bot, ребята. В общем, делать не буду это. Ну, сами там составите. Вот, у нас 28 рублей баланс. Мои выплаты, ребята. Вы хотите, чтобы они были на Киви-кошельке или на WebMoney? Маме. Вот. Ну, вам надо сначала мои выплаты. У вас, например, 28 рублей, которые задоначили вам. Это, знаете, мои выплаты и успеваете добавить новый способ вывода. Тут ВК-плей есть, тут Киви WebMoney, тут мобильный счет, тут вообще чего много есть. Ну, прям у меня Киви. Все, выбиваете какой минимально, максимально. Комиссия, номер кошелька, это вы свой номер просто добавляете, только через плюс 7 надо что-то делать. Ну, сохраняйте, но я не буду сохранять. Ну вот, ребята, кому помог, кому нет, ну, бывает. Да чё, вот голосование даже прикольно. А можно голосование типа делать. Название голосования, типа отправить сумму каждые 5 минут. Я что, могу и... Нет, отображать вообще могу. Ну, в принципе, это можете и не делать. Но самое вот... Ну, не главное, просто, например, последнее сообщение. Это что это у нас? Кстати, давайте покажем, работает или нет. Блин. Ну, короче, вы можете фейковый донат сделать. Я умею, ну, потом вам покажу, короче. Ну, короче, мои сообщения. Давайте сейчас посмотрим. Блин, сейчас телефон сядет, блин. Ну, вот, да нет, 10 рублей. Драгон, ну, типа дракон. 10 рублей. И тут еще 10 рублей, все. Ну, это фейк, короче. Ну, короче, у меня много задонатили. Ладно, всем пока, всем удачи. Кому помог, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем.